Ну вот, друзья, прибыли мы на Петровку. Народу много. Будем ловить на важку. Пробовать ловить. Стал напротив березок. Народ подъезжает. Люди присутствуют. Солнышко встает. Так что будем пробовать рыбачить. Ну вот, друзья, уехал я, вернее, с Петровки. Просидел 2 часа с 8 до 10. Поймал 3 иванцов там. Там срывались несколько штук. Камбалешку одну. В общем, голяк. Ну, по крайней мере, вот рядом кто сидели, в общем, все плохо. И решил я поехать на Ханган. Вот я сейчас приехал на Ханган. Получается, мужики сидят тут. Подошел, спросил, ловят иванцов. Ну и крупная навашка попадается. Тоже, говорят, 23-го отлично ловилась тут. Крупная вся. Вот гаражи. Тут кто как называет, кто Филимоновка какая-то. В общем, ну, Ханган, мыс Ханган там вот. И основная масса вон там людей. Сейчас поеду туда. Там, говорят, корешку ловят. Так, ну вот я переехал. Здесь вот сидят на махалках. С махалками ловят. Основная толпа как бы чуть левее. Ну, здесь тоже поднимают, смотрю. Так что пойду забуриваться, пробовать. Дорожка, конечно, здесь все заметено было, пробивались люди. Ну, оказывается, тут еще одна есть дорога, через лес. Но я пробился, ну, через лес лежу, машины едут. Так что все и по льду вон ездят. Ну, все, пойду рыбачить, пробовать. Так, ну вот, ребята, забурился я на Хангане. Вот сейчас 5 минут прошло, и вот первая колюшка. Колюшка хорошая колюшка. Так что потихонечку рядом сидят тоже подходами, как я понял. Подходит, потихоньку клюет. Ну, в общем, будем пытаться ловить корешку.
такие подходики. Рыбка, подходики бывают хорошие. Вот прям не успевает опуститься, уже опять клюет. Хорошая, крупная корюшка. Клюет прям жадно. О, какая свежая, крупная. Вот ханган сегодня радует. Ух ты, ушла. Много сходов. Все равно слетает, бывает. Хорошая. Только одну скинул, вторая уже сидит. Только упала в лунку, опять уже клюет. Хорошая, крупная. О, одна за одной. О. Алло. Здоров. Да. Говори. Да, ловит. Да, на хангане в поле. Да. Ладно, давай. Некогда. Клюет, давай, все, давай.
Рыба еще клюет, солнышко садится. Вот сегодня мой улов. Еще ведерко полное. И здесь еще, ну еще посижу, половлю. Все, друзья, закончил я рыбалку. Сегодня ханган порадовал меня. Вообще, да и не только меня, многих. В общем, клевала сегодня корюшка отлично. Просто супер. Клев отменный был. Поехал за навагой, а в итоге вот нашел корюшку. И сегодня отлично провел день. Замечательно. Сейчас все. Иду к машине. Все, народ тоже разъезжается, уходят все. Вот такая замечательная бухта Ханган. Вот там большой камень. Зовут Звезда. Все уходят. Ну все. Всем ни хвоста, ни чешуи.